уделять внимание серьезным наукам, таким как английский язык. И вот я очень любила английский язык и стала учителем английского языка. А физкультура для меня был не урок. Но с временем, когда мы уже приобретаем какой-то возраст, вот 50 лет, у меня уже сразу начались все болячки. Э -э гипертонические кризисы один за другим, приезжали скорые, спасали деформирующие артроз обеих коленных суставов, давление. Ну, от чего это все началось? От того, что вес у меня был большой, 80 килограмм было у меня. Начался вес большой и начались эти болячки все, проблемы желудочно-кишечного тракта. Ну что делать? Мы бежим к врачам, таблетки, уколы, много денег на это идет. Но это временно помогает? всегда даже временно помогает. Прекращаешь принимать уколы, таблетки, эти мази, снова то же самое. Муж мне говорит, нужно двигаться, а я в физкультуре никогда же не была сторонником этого. Я думаю, господи, что вы Причем тут двигаться, если, если у меня давление, наоборот, нужно лежать, нельзя двигаться. Ноги отекают. Наоборот, я старалась поднять эти ноги и лежать, лишний шаг не сделать. У меня ноги оттекают, давление я буду двигаться. Что он говорит? Глупости, он не понимает. Но не помогает уколы. И он мне все время, ты должна двигаться, ты должна двигаться. О, Боже, ну что остается делать? Ну, я ему говорю, ну как я буду двигаться? Пойду в парк, буду ходить ходьбой, мне даже неудобно стыдно. И он делает мне такой подарок на день рождения, 25 октября. Организовывать такую небольшую группу. Я помню, как сейчас нас первый раз пришло 12 человек. Чтобы мне как-то удобно было находиться. Пришло 12 человек. Но самое главное, нужно запомнить, и я это хорошо запомнила и всем говорю. Когда вы начинаете на одном состоянии,